Алло, ну как с деньгами, а? Че, какими деньгами? Yes, Макс снова здесь. Пришел вам показать новую подборочку и поржать вместе с вами. Надеюсь, ваши лайкусы, ваши подписки, ваши колокольчики на месте, чтобы скрасить этот немножечко унылый денек. Да, кстати, как там на учебе? Пишите в комментариях. Я не буду выходить. Выходи, покажись. Ты, блин, что ты купила? Оле, красавец, что ты? Ну, красавец, ну она вырос. Какой красивый ты в этой куртке. Да. Сашка с Кириллом, знаешь, как будут завидовать? Ой, будут спрашивать, где я купил? А ты Да. не говори. Ты такой модный в ней. Залезь в карман, у тебя там еще шапка лежит. Во, смотри, какой красивый. Реально модно, ну, реально, чё? Ой. Мне бы такой будильник, а, вот идут прям надо. Смотри, ну сейчас как нереально будет. Что делать, что делать? Ну что, у них сигареты еще. Кликнуть? Давай. Чё, склеили? Ну, Постучи, лучше бы мне отдала! Как так можно? постучи еще раз, если да. Чё такое? Черт! Хроники дистанционки. Ой, простите, пожалуйста, это, наверное, доставщик. Да. Do it! Fall into the bush! Do it! Go in! Ее съели кусты, понимаю. О, часы веселого Хэллоуина. Он зомби, ему платить не надо. О, черт. О, черт. Это еще что такое? Знаешь, чего тут не хватает? Меня? Шаверма будка. А, точно. Бизнес будет очень хороший. Да, конечно. Брат, зачем звонишь? Я же сказал, завтра позвонимся. Позвонимся. Завтра позвонимся, да. Обязательно позвонишься. Блин, черт, это так залипательно, а. Прикиньте, здесь пьяным пройти. Все, улетишь сразу, упадешь. Бабушка, а что сегодня на ужин? Берем тирет, заливаем, немного ждем. Дождались, и как демон к вам пришел. Девки в озере купались и нашли PlayStation. Люли, California. Хорошо. О, черт, как это клево выглядит! Вот ради таких вещей вот, и стоит жить, мне кажется. Согласен. Диплом не идеальный, но все-таки на среднюю оценку-то тянет. Ты псих, они тебя сожрут! Больной человек. Черт, геймерская микроволновка, что может быть лучше? Не смогли сожрать камни. Да. Вы доказали, это невозможно. Поскольку теперь я знаю, что мне нужно сосать камни, а не жрать, чтобы до последнего атома обосрать вселенную. Зачем тебе обсирать вселенную, анализ? Бам! Хедшот. Нельзя совмещать вот Черт, я слишком пошлый. это и это, а я совмещу. Нож не нужен. Не нужен. Нож для слабаков. Это тебе за коронавирус. Получай ответку. Девушка, я знаю, конечно, что на гелик можно только одним способом заработать. Мне кажется, так. То есть, ну, можно я, кстати, посмотрю? Чё? А чё, нельзя поснимать, что ли? Просто мне интересно, да, откуда у такой молодой девушки такой, ладно, я пошутил, все. Вот так и заработала. Ты что делаешь? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Ты мне скажи. Ты что делаешь, а? Ты прекратишь сажать мокро. Ты когда прекратишь? Ну это грустно, а не смешно. Готовите? Готовим.
Тихо там. Ну, вы поняли, почему тихая девочка говорит тихо там, да? Мы поняли, что... Хочется просто расслабиться, снять цацки, смыть макияж и остаться наедине с самой собой. Бетонные блоки перезагрузка. Смотрите прикол. Тут поставили турникет, который проверяет маски. Подожди. Он, видишь, он меня не пускает. Он показывает, да, что наденьте маску. Сейчас надевает маску, все, идет. Супер. Нам бы в России такие штуки поставить. Вот не помешало бы. О. О, а что так можно было, что ли? Гениально. Magic. Да, magic. Вы как его... Рами, mirror your face. Нас молодожены сделали гостям вот собственное мыло своими руками. И у нас на велкаме случайно один гость подумал, что это мороженое. Помянем. Блюдо, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. А решил, Петуч гоняется за школьником. Что может быть лучше, а? Вонючий, мать твою. Россия. А? Ну иди сюда. Россия. Я не знаю, чего ты от меня хочешь, я не знаю, Морзе! Заткнись! Зачем ты орешь на свой ноутбук, чувак? Это тебе не поможет. Оу. Ой, оса! Или что, это пчела? Пчелы не такие страшные. Слепень, наверное, муха это. Черт. Ненавижу такие видео. Черт. Что она? Что такое? Ты изменил мне в моем сне. Это же твой сон. Ой. Ой, все. Черт. Больно, наверное. Оу. Ничего себе. Это робот самый настоящий. Тот самый робот среди нас. Импостер. Ну, сделано классно, признаю. Давай, слизывай кофе, слизывай, пофиг, слизывай кофе. Как это неприятно. Да. Да. Самое надежное лекарство от Жора. Бургеры кола. Это бургеры кола. Будет жирной, зато веселой. Ни одна девушка не сможет доставить столько удовольствия, сколько две. Подруга есть? Подруга есть? Есть. Звони. Владельцы, кстати, жалуются, что сюда залетает весь мусор с дороги. И его очень сложно оттуда... А я-то думаю, откуда у них такие деньги берутся? Один раз съездила в Барвихе на Драгомиловский рынок. А подскажете аромат какой? Так резко отняли? Гуччи Гордения. Гуччи Гордения? Да, сейчас покажу. Понятно, чем там в туалете брызгают. Угу. А цветочный? Да. Еще и цветочный. Тут, короче, подводная лодка из камри сделана. Флорида, приколисты. Нормально, смотри. Я офигеваю, о май гад, это hilarious. Вот, короче, в 8-м асфальте, игра такая на мобилах была, там, если ты на этой, ну, на машине, на которой ты гонку проходишь, в воду падаешь, там написано: чувак, это тачка, а не подлодка. Так вот, асфальт 8.
Лови ответку. Вот она, подлодка. Подлодка, понял, да, Асфальт 8? Вот так вот. Ты себе такой можешь сделать. Вот так. Ой, и Макс что сказали? Я себе такой сделал. Что за самолетный дрифт такой? Круто. Прям токийский дрифт. Я знаю точно, этот ролик уже закончился. Ваши лайки и подписки, ваша энергия, ваш позитив, обо все ободрал микрофон, еще не закончились. Поэтому, надеюсь, вы поставите под этим видосом кучу своих лайков. Поставите колокольчик там, на подписку нажмете. Вообще все сделайте, что прям в ажуре все было. И увидимся с тобой в следующем видеоролике. Все, давай. Сейчас сделаю быстрое перемещение в новое видео.